Ненавижу Калифорнию. Мое место на восточном побережье. Я хочу учиться в Нью-Йорке, там, где как культурная жизнь. Как я умудрилась вырасти такого снова? Или Нью-Гэмшире, где живут писатели. Да как ты собираешься поступать в элитные школы? Мам! Все, пойдешь в обычный колледж. С твоим-то подходом к жизни сначала в колледж, потом в тюрьму, потом обратно учиться. Может, тогда станешь самостоятельной, а то привыкла надеяться на всех вокруг. Леди Бёрд, это ваше настоящее имя? Да. А почему оно в кавычках? Я сама себя так назвала. Это и есть мое настоящее имя. Леди Бёрд всегда говорит, что живет скромно. Я считал, что это типа метафора такая. А у вас тут и вправду скромненько. Ты делаешь все, что вздумается. Это круто. Верни журнал на место! У твоей мамы доброе сердце. Она хорошая, но я ее побаиваюсь. Разве хороших людей боятся? Твоя мама пипец как меня пугает. То есть католические колледжи мы не рассматриваем? Точно нет. Хочу в универ типа Ельского, но не Ель, потому что туда меня, скорее всего, не примут. Тебя не примут, 100%. Мама что, меня ненавидит? Можешь отдохнуть, если хочешь. Все нормально. Тогда добавь-ка энтузиазма. Ты достала меня. Пожалуйста, не ори. Я не ору. Оно идеально. Скажи отлично. Просто вы у меня обе с характером. Со скольких лет секс считается нормой? У тебя уже был секс? Я готова. Хотелось, чтобы первый раз был особенным. Зачем? У тебя в жизни будет куча совершенно обычного секса. Мы боимся, что нас настигнет прошлое. Как бы мы ни старались, что бы мы ни делали, тебе все мало. Неправда! Мы боимся того, что таит в себе будущее. Мы боимся не познать любви. Тебе всегда необходимо быть в центре внимания. Боимся, что не понравимся. Ах так, а у твоей мамашки сиськи силиконовые. Но совершила ошибку, ей было 19. Две ошибки. И не добьемся успеха. Я просто уверена, что ты можешь стать гораздо лучше. По-твоему, я плохая? Я мечтаю попасть в команду по математике. Для этого вроде как нужны способности. А вдруг у меня скрытый талант?